Вот такой камин у меня получился, друзья. Вначале я его покрасила белой акриловой краской. Была, конечно, идея сделать столешницу, вот поклеить ее самоклейкой, но в итоге я решила ее самостоятельно покрасить в мрамор, под цвет мрамора. Прикладывала различные молдинги сверху, снизу, но в итоге решила оставить сверху молдинг. Украсила его самодельной массой. Вот вы сейчас видите, да? Вот. Потом белое масло дешевило как-то, и я решила вот этот вот верхний молдинг украсить в основной как бы цвет, да, вот под верх столешницы, вот так вот вы видите. И в итоге, когда покрасила, немножко прошла сверху золотистой акриловой краской. Вот так у меня получилось. Приклеила салфетки к кирпичикам и составила коробки так, как мне нужно. А здесь я просто обычной кисточкой серой краской прокрасила все это вручную. Начало вот такой желтоватый. В общем, вот здесь прям вот губкой. Так. Беру фольгу, макаю ее немножко в такую, в общем, чтобы она была немножко так и так и так. Потихонечку ставлю такие метки, так скажем. Хочу добиться мраморного эффекта. Так, можно наносить второй слой краски. Эту краску я беру посветлее, чтобы он не был желтым прям у меня, а таким вот. И сейчас покажу, что в итоге получается. Вот это я прошла, сейчас еще мокро. Когда оно высыхает, оно получается вот таким вот мраморным почти что цветом. Немножко, конечно, желтый проглядывает, у меня просто белая краска закончилась. Вот смотрите, я там сложила гирьки, ну, может быть, вам видно, может, нет. В общем, все самое тяжелое вот в этот пакет, и мы сейчас с вами будем его взвешивать. Я попытаюсь поднять 6,5 килограмм. Сейчас мы это все ставим вот сюда. 6,5 килограмм. Смотрите, 4,5 килограмм и 6,5 килограмм. Это у нас получается 11 килограмм, да? И она, вот эта вот моя столешница, может выдержать еще больше. То есть это не предел, это сюда можно ставить телевизор, можно ставить еще что-то, да, такое тяжелое, что у вас есть в доме. Ну, допустим, как вы там украшаете дом. Многие любят над камином как бы телевизор вешать, поэтому смотрите сами, что вы будете туда ставить. Это я вам раскрыла свой такой секрет, лайфхак, ноу-хау про ребра жесткости в моей столешнице, что она выдерживает столько вот всего. Вот сейчас я хочу показать вам, как я делала столешницу. Здесь она у меня выдерживает 10-12 килограмм, когда ставишь сверху. Смотрите, я ее пока не приклеила. Вот здесь у меня стоят ребра жесткости через каждые 4-5 сантиметров. Да. И вот так вот мы сейчас ее будем приклеивать. Так она у нас будет выглядеть. Поэтому эта столешница очень прочная. Сюда, говорю, можно ставить 10-12 килограмм. И этот камин будет такой очень прочный. Ну и если вам понравилось это видео, ставьте лайк, пишите ваши комментарии. Ну и подписывайтесь на мой канал. Буду рада и благодарна вашим комментариям. Что вы думаете об этом способе изготовления камина?